Мусор? Что это? Я понял. Понятно. В общем, расклад. Несколько советов. Крестик, лепесток. У тебя, да? Да. Угу. Копейка еще одна. 2 копейки. Прошли 5 точек. 3 высоты. 2 поляны. Ну, можно сказать, там нашли какие-то дороги, понятно. Нашли кованый гвоздь, но вокруг него больше мы ничего не нашли. Пришли... Дым, я масло гию. На поляну, это место, которое с бесогоном находится где-то неподалеку, то, наверное, у меня там стоит точка. И место мы это сегодня проверим. Поэтому, если там даже есть трава, мы ее выкосим и все там соберем. Не обессудь. Вот только сосисочек чуть-чуть поедим. Hey!